Всем привет! Мы с вами находимся здесь на отметке 1600 Роза Хутор на финальном дне фестиваля New Star Camp. За эти 10 дней, которые мы с вами вместе провели в горах, здесь реально было вообще все, что можно только себе представить. От эксклюзивных лайв-концертов, которые проходили в горах, спортивных ивентов для любителей, для профессионалов. Сюда съехалась абсолютно вся Россия, весь свет российского сноубординга и фриски, а также тысячи любителей фестивальной жизни и вообще самого события New Star Camp, которое с каждым годом становится все масштабнее, ярче. Несмотря на всю ситуацию, которая периодически для нас тяжело складывалась по погодным условиям, парк мы строили практически вслепую. Я считаю, что это один из лучших парков, которые мы построили за эти 10 лет. Шейперы и вся команда, и вообще вся организационная команда фестиваля сделала свою работу на 200%. Вчера была закрывающая вечеринка с лайв-концертом «Дельфина», и, вы знаете, это, мне кажется, запоминающееся событие для всех гостей фестиваля. Погода дарит нам какие-то дополнительные спецэффекты, потому что вчера просто пошел снег такой огромный хлопьями прямо во время концерта, это было просто незабываемо. И трек со словами «Мы обязательно встретимся», это просто, мне кажется, разорвало сознание всех гостей. Мы с вами встретимся чуть раньше, чем обычно, перерыва в год не будет. Совсем скоро мы анонсируем наше осеннее событие, которое будет называться New Star Weekend, и вы действительно удивитесь от того, что там будет происходить. Я хотел бы от всего сердца поблагодарить всех партнеров и участников фестиваля, всю Shape-команду, всю организационную команду. Я назвал это коллективной кармой, когда много хороших людей собирается вместе, и это даже разгоняет тучи и дает нам погоду идеальную на все эти 10 дней. Спасибо, это все благодаря вам. После перерыва практически в 2 года слоган «Снова вместе» обрел какой-то сакральный смысл. Я надеюсь, что этот слоган будет всегда с нами на всем протяжении всех последующих фестивалей, а мы с вами увидимся в горах уже совсем скоро.